Нас на плей про те, що ми опублікуємо інтерв'ю з розробниками метро Last Light, Обіцялось ще у першому репортажі з Games Day. Отже, сьогодні, як ви зрозуміли, поговоримо саме про цю гру та її особливості. А також зачепимо таку серйозну тему для більшості українських геймерів, як локалізація гри, саме нашою мовою. Як Нам в Україні Е, Нехватка острая, профессиональных кадров. Mm -hmm. Количество игр, количество игр тяжеловес. Крайне мало. В Украине, кстати, ситуация получше, потому что в той же России это mm -hmm. еще yeah, хуже yeah. ситуация. Здесь был сталкер, здесь было метро, здесь mm -hmm. был, mm -hmm. а, здесь был анабиоз. Здесь был Не, ну все начиналось там сейчас. Апокалипс, казаки. А, казаки немножко другой жанр. Да. Хотя при этом, ребят, ну, казаки, сталкер, метро, это, все одни и те же люди. И... Целый еще занимались казаком, да? Сталкер. То есть наша команда делала сталкер первым. А казаками вы не заметили? Нет, но при этом люди, которые делали казаки, у нас тоже сейчас есть. А -а -а. То есть реально сейчас э, 4 Games это сборная э, Украины по созданию компьютерных игр. То есть Xenus, а -а -а. Stalker, Stalker. Э, и мы хотим, чтобы здесь появилось как можно больше конкурентов. их а -а -а. нет. А -а -а. Есть э, талантливая молодежь, есть э, достаточное количество ну, среднего звена не хватает. <постехотеку> а. <плес> Можливо, Показано, існує так, резон створити школу для этих кадрів, якась підготовка чи Била замовлення мысль, в університетах? Була мисль, була э, ну, серьезно с серйозно з нашим інвестором рассматривали. Э, да? нет, нет. Э, когда ваш інвестор так? Ні, коли ми створили 4 Games, э, ми шукали э, Человек, который готов вложить деньги в развитие э, игр. Собственно, мы его нашли. Э, Владимир Луивай, фармакологический бизнес. Нас, в э, общем-то, его подкупило то, что он в прошлом сам программист был, еще в Советском Союзе, он военный программист. Может быть, нам поэтому немножко повезло. Але с якийсь потенциал, то тобто, не тільки негативный, щось позитивне ви бачите, якісь зрушення можливо відбувалися в останнім часом. Ну, смотрите. что получается. если говорить о украинской локализации игр, ну сколько людей, вы думаете, в Украине на стиме покупают игры? Ну, фишка так, ну даже на стиме есть, я вот участвовал в этом тестировании Steam на украинском языке, то есть группа за есть группа. но там 306 человек участников. Это те люди, которые действительно об этом, это, это, это потенциал, именно это, эти 300 человек, они купят локализированную украинскую игру. Купят. На торрентах ее скачают 600. Тысяч 600. Ну, я, то есть, э, что с удовольствием бы занимались ну, я вот учусь на завышенную редакторскую профессию, я там подготовил один доклад о том, что ну, редакторов надо начинать готовить со стороны IT-бизнеса, потому что игры ну, требуют ну, большую, там есть особенности перевода, и что если человек будет профессионально переводить на украинский язык, ему надо быть в курсе там, определенных дел. Mm -hmm. Но проблема в том, что 300 пользователей да, в официальной группе, и что если в метро Ласлайт, метро... Стане светло. Стане светло. Гасло там. А, Не ну, знаю. Ну, гасло это уже так слов, словесно. Да. Да, да. Да. Украинский язык это очень, очень, очень красивый. классный. Мы живем в Украине, с удовольствием мы, ну, Это можно, можно дать ресурсы. Но у нас весь наш рынок СНГ, это потенциально пиратский. И вот это сейчас вот, Валт молодцы они начинают для нашего региона снизили цены, чтобы людей да, заинтересовать покупать не пиратку, чтобы за, их за да. а лицензионную, пропаченную классную версию за 80, то есть. И, ну мы к этому идем, но на самом деле до этого еще очень много лет и я боюсь что ну профессиональных мощных проектов на украинском языке сталкер ну, я да, знаю да, звучку да, выпускают э, э, ну тут какой момент э, в Там принципе и... э, во-первых сталкер э, все-таки место действия украины mm -hmm, да. э, у нас москва москалейки размовляет mm -hmm. украинскую все э, э, ну все-таки но я так понимаю что вопрос все-таки был в большей степени э, не а, был ну, в том числе и о локализации на украинский язык, но Слава, mm. что не yeah, да. видел. Итак, есть 306, но как бы, бы это наша комнатка, но маловато. Mm. А, и, а как делать игры в Украине? Да, да в принципе, как бы... Мы не рассматриваем просто... Место mm. э, э... и yeah. э... роли на виде игры. Да. Э. Да. Э. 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 Мир настолько стал космополитичен и настолько э, все это связано, что э, 10, 10, 5, У мене ще останнє запитання по локалізації. Чи можливе створення якихось зручних умов для роботи ентузіастів над локалізацією? От зараз в Україні дуже потужний рух ентузіастів, які перекладають серіали, фільми, роблять переклади ігор, але не озвучку. От Чи можна створити якісь умови для людей, які би хотіли самі безкоштовно? Так, звісно, можна. Це питання СДК. ми У нас такая напряженная работа, а СДК, которую никто не поддерживает, никто не занимается и не работает с пользователями, он никому, он никому не нужен. Потому что мысль выпустить СДК, чтобы, во-первых, люди не просто энтузиасты перевода, но энтузиасты геймплея, то есть просто, которые готовы в свое условное время, то есть пробовать экспериментировать в мире метро или там выдумывать свои миры, это очень классно. И это вот на самом деле тоже проблему кадров решает, которая у нас ну, сложилась. Поэтому, Поэтому. возможность есть, надо просто технологически, то есть ну, проблем не возникает. Ну, сейчас просто в Infamous 2 вышел, и вот там как бы инструментарий, что люди сами создают миссии. Вот просто, мне кажется, можно было сделать, э, выпустить инстру, инструментарий до выпуска игры, и потом эти квесты, ну, просто вот миссии, внедрить их. Мы двумя руками сзади. Ребят, ну, реально очень напряженный график. Первую игру выпускали 4 года два года ушло на создание технологии, поиск издателя. Ну и потом полноценный там, полтора, два с половиной года, и мы сделали сингл на PC и на Xbox. Сейчас это сингл, это мультиплеер на PC, на Xbox, на PS3 на Wii U. У нас на все про все два года. Поэтому график. Ну, то есть вас те еще, грубо говоря, давить. Нет. Нет? Комфортно с ними Ні, ну нет. <ріпи> в в условію, ви їдемо. Сроки далі, вони точно так же можуть лишитися. То зранку ви на роботу хочете? Так. <ріпи> <ріпи> ми займаємося <ріпи> однією з <Ми> <ріпи> самих Стосовно yeah. мотивації, ще таке запитання: що найбільше <ріпи> уповільнювало процес створення нового метро, і що найбільше <ріпи> вас надихало, що пришвидшувало процес створення? Або хто? люди как бы отчасти устают, но как открывается второе дыхание, и люди уже с новыми силами приступают к своей работе. в положении не очень хочется повторяться. в этой части хочется делать что-то новое. То есть, как Николай Лабдюти одно и то же, а что-то Да. Ну, хотя, глядя на финансовый да, успех Call of Duty, Америка, все вот в Call of Duty, когда там 20 миллионов. Все вот имеют Call of Duty. Зараз, ну, половина, у нас 2 КВН, при этом, это это я искренне а. скажу, да, что деньги у нас все-таки не главное, то есть деньги, да, это мерило, то есть ну, насколько качественный продукт мы сделали, но при этом мы команда, в принципе, люди творческие, люди... Да, нет, что тогда, если выгоняют, э, у вас, якобы, работа в команде, ну, вот, скрупулезно, или иерархичная такая система, там сверху идут наказы или вместе собираетесь, там Ієрархічна, Анархіч. анархічна. анархічна Номінально є І в мене запитання. Метро, звичайно, вже вийшло, тут вже нічого не зробиш. Як стати актором для наступної вашої гри, щоб, наприклад, моє обличчя потрапило, стало обличчям моделі якоїсь. Росс такий варіант. В Сталкері так робили. сейчас не отвечу. То есть, был момент проведено через конкурс или что-то. Но реально у нас даже первое дело своего нет. А модели этих персонажей, которые сейчас были в новом метро, как створивались? Обличие. Ну, есть профессиональные художники, которые, понятно, когда они получают описание персонажа, которые надо создать. Питание, а вот прописывают персонажи вы, или помогают Дмитрию Совместно. Ну, Якщо в плані прописання персонажів по продовженню многії персонажі будуть з першої частини, то сміло вижу над сюжетом працюємо совместно. Чи соромиться автор роману висловлюватися про вашу творчість? Ні, йому і, і... подобається? Скоріше, так. Моє останнє таке питання, але воно не по темі. От ви довго розробляли ігри серії метро, ну вже дві частини. Ви боїтеся заходити в метро після цього, у вас немає якихось страхів. Або огиди якоїсь ну, не метро сами. Вначалі це буде шутки, тому що коли спускаєся. починає розвиватися ситуація, нападіння носачей і станеля, тобто всі починають пригати на, на путі. Ну, Насампелі. Це було ну, ще в 2012-му, це... що то бабахніть. <ріст> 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 я думаю, що я будуть достатньо підготовлені. Я, от, якби дів, називається в Москві, але куйзи, в принципі, це такі. А це дуже гарне питання. Там же по ходу розробки, приїжала куча московських журналістів, говорили: "Ані у вас такі ж. Ані ж, ну, у нас ось нова серія". Я говорю, ну, хорошо. Нас. Ну, ми, звісно, это заміни. Так написав автор роману, напевно. В результаті, в результаті оно ушло жовто-блакитне. Ну і вже тут Журналистів. Ну, ми ж вас спасімо. Наздрой страни хто ж не знає до чого війна пройшла. Може, це ми на вас напали. Добре, дякую yeah. Також, Після того як наші журналісти витягли всю цікаву інформацію від студії 4A Games, їх запросили на сцену, де так би мовити, поставили під розстріл запитаннями про гру. Від насолоди поставити своє ексклюзивне запитання, не відмовили собі і ми.